Вы что, совсем сдурели? Близкие люди для того и нужны, чтобы срывать на них злость. А чужому попробуй что-нибудь сказать. Он тебе по матери может послать. Да, слово за слово, драка, милиция, тюрьма, все, жизнь поломана. А близкие – это как громоотвод. Он почти такой же тост сказал на нашей свадьбе. Да,